К тому моменту, как пришло время выходить на пенсию, родственников у мужчины не осталось. Единственным другом, с которым он жил в своем маленьком домике, стала маленькая собака. Куда делись все остальные родные и близкие, так и осталось загадкой. Собака хоть и была маленькой, но уже совсем не молодой, не так давно ей исполнилось 10 лет. Относился мужчина к собаке с заботой и любовью, она была самым близким ему живым существом. Собака отвечала взаимностью и очень старалась, несмотря на возраст, сохранять бодрость духа. Осенью, во время вечерней прогулки, собака неожиданно замерла и упала, потеряв сознание. Со своим другом на руках хозяин сразу же бросился в ближайшую ветклинику. Врачи собаку привели в чувство, но ничего радостного сообщить не могли. У животного нашли тяжелую болезнь сердца, и жить ему оставалось совсем недолго, может, еще пару месяцев. Помочь могла сложная операция, но далеко не все ветеринары имели квалификацию на ее проведение. В ближайших клиниках такого специалиста не нашлось. Мужчина во что бы то ни стало решил спасти друга и начал искать врача сначала в Штатах, а потом и во всем мире. Ветеринар, способный сделать операцию, оказался только в Японии. Перелет, помощь врача, другие расходы, сумма всех расходов составила около 50 тысяч долларов. Почти столько же лежало на пенсионном счету мужчины, и именно на эти деньги ему полагалось жить после окончания работы. Ради спасения друга мужчина полностью опустошил счет и вместе с собакой отправился в Японию. Операция принесла желаемый результат, собака поправляется и сможет прожить еще около десятка лет. Мужчина остался без копейки, но совсем не жалеет о своем решении. Дорогие зрители, а как бы поступили вы на месте этого мужчины? Напишите, пожалуйста, в комментариях.